Un drapel al Republicii Moldova instalat la Kiev în semn de solidaritate cu poporul ucrainean. Un cetățean din orașul Rezina a colectat mai multe mesaje scrise de concetățenii săi și împreună cu prietenii le-a transmis ucrainenilor pe care i-au întâlnit pe Maidanul din Kiev. Am fost la Kiev pentru a arbora drapelul Moldovei ca drept ca susținere față de poporul ucrainean în lupta lor. Adică pentru noi Ucraina este un vecin care avem graniță foarte mare cu dânsul și am fost chiar pe Maidan să văd într-adevăr care e situația acolo, cum se comportă lumea pentru și tot ce au luptat, care speranțele lor. Și am văzut într-adevăr că din cele și comune cu nouă presa rusă nu se adevărește aproape nimic. Numai de fapt că sunt niște distrugi masive în centrul orașului. Lumea astăzi acolo nu sunt pentru, atât pentru Uniunea Europeană sau pentru Uniunea Vamală, ei luptă împotriva lui Ianucovici și clica lui, care au prădat fără rușine țara, care au lăsat-o în dezastru în urma lor. Adică miliardele furate de dânsi și au dus țara la limita care este la ziua de azi. Jurnaliștii postului Elita TV s-au alăturat ideii și au semnat înainte de plecare la Kiev mesaje de solidaritate cu poporul ucrainean. Acum, drapelul Republicii Moldova și mesajele concetățenilor noștri pot fi găsite pe Maidanul din Kiev, alături de drapelele Ucrainei, Federației Ruse și cel al Republicii Azerbaidjan, aduse aici de cetățeni în semn de solidaritate cu poporul ucrainean. Я снимаю с карбонити. 10 вересня, після обіду, Івана Мазепу з генеральним старшиною запрошують на аудієнцію нового царя. Victor Ciubotari spune că ideea de a merge la Kiev și a discuta cu oamenii de acolo i-a venit după ce a văzut cum televiziunile din Federația Rusă dezinformează publicul despre evenimentele care au loc în Ucraina, în special în Crimeea. El spune că la Kiev a vorbit cu ucraineni și cu ruși care susțin integritatea Ucrainei și condamnă acțiunile Federației Ruse în Crimeea. Bărbatul spune că nu a fost plătit de nimeni și că a fost pe Maidan alături de conaționalii săi pentru a schimba viața și atitudinea autorităților statului față de cetățeni. То есть это просто ваше патриотичное, вы боретесь против кого? Я борюсь за свободу и за лучшую жизнь, чтобы она была лучше, чтобы была работа, достаток семьи, чтобы мои дети могли учиться, хорошо учиться. Yuri Kornev susține că după mai bine de 40 de ani de jurnalism în care a scris pentru diverse publicații, începând de pe vremea sovieticilor și până în prezent, are dreptul moral să condamne dezastrul care are loc azi în Ucraina. Я профессиональный журналист, отдал журналистике 40 лет. Ну, не буду газеты называть, где я работал, но это были ведущие газеты Советского Союза, а я публиковался и публикуюсь во многих ведущих газетах мира. Я профессиональный журналист. По поводу того, что происходит. Я вообще против революции. Я за эволюцию по Дарвину. Знаете, теория происхождения видов Дарвина. Выживает тот, кто лучше. И тот, кто лучше умеет выжить в среде. Потому что революцию, вот моя подруга скажет, скажите эту фразу, пожалуйста, я забыл. Какую? Что делают там, задумывают. Вот скажите, делают пожалуйста. Романтики. Нет, в микрофон, громко. Задумывают революцию, задумывают романтики, делают прагматики, а пользуются плодами негодяи. Вот моя подруга Ирина, она моя землячка, а это мой друг, он тоже из Черновцов. Вот она вам сказала, что плодами задумывают романтики, а плодами пользуются негодяи. Поэтому главное, чтобы не получилось у нас так. Потому что вы помните, что у нас была помаранчевая революция, и мы тоже тут были, кричали «Кучму геть!». Чем закончилось, вы знаете, я не буду забирать время, чтобы рассказывать. Значит, вот тут, условно, тех, что погибли, называют «небесная сотня». Ну, там около 100 человек. И мой сын, значит, один из руководителей Майдана, его зовут Геннадий. Вот. Они восстали за нашу свободу, потому что мы многие по телевизору смотрели и наблюдали. И хорошо сидеть в кресле и наблюдать, как там происходит и кто выиграет. А эти люди свои жизни отдавали. Вот. Поэтому мы должны вечно им благодарны. Вы знаете, что всех эту сотню всем присвоили звание Героя Украины. Теперь по поводу нашего будущего. Я считаю, что главные враги украинцев – это... Ни москали, ни ляхи, ну, ни жиды. Ну, жиды – это не оскорбление. Вы знаете, там в Польше евреев называли жидами.
А главные враги украинцев – это украинцы, сами украинцы. Почему? Потому что они не могут договориться между собой и до сих пор не поняли, что они будут строить и как. И вот сейчас нам с Запада говорят, так вы же продумайте стратегию. Ну, дадим миллиард Америка, там, мировой банк даст, ну а дальше что? Никто, кроме нас, не сделает нашу жизнь лучше. Никто. Ни Америка, ни Франция, ни Германия. Никто в мире. Только мы, украинцы. Слово «украинец» я вкладываю не обязательно, что он этничный украинец. Он может быть цыганом, молдаванином, евреем, русским. Я имею в виду тот, кто живет в Украине и считает себя гражданином Украины. Поэтому будущее зависит от нас. А ваше видение относит крымской инвазии в России? Я считаю, что мы проиграли время. Я не хочу сказать, что нужно было им позубать давать сразу, потому что вы понимаете, что украинская армия в 1000 раз слабее, чем российская. И, к сожалению, все эти сволочи и предатели развалили армию, МВД. И один мой друг, да, можно сказать, это Москаль, народный депутат, что был представителем президента в Крыму, говорил мне, что у нас ничего не летает, ничего не стреляет и ничего не ездит. То есть в армии все обокрали и прочее, прочее. Поэтому вот то, что сейчас создается Национальная гвардия на основе патриотических офицеров и военнослужащих МВД, и вот боевиков или ребят с Майдана, это по сути заново создается. То есть это будет народная армия, как я знаю, как при советской власти заново создавали после царской армии какую-то Красную армию. Вот. Поэтому события в Крыму. Во-первых, вот все говорят, что Хрущев дурак, что отдал Крым. А Хрущев не дурак был, что он Крым отдал? Потому что Крым без воды, а тогда строился Северо-Крымский канал. Вода – это жизнь, вы понимаете. И Крым без воды не может. Вообще, я не знаю, что будут делать россияне, если они получат этот Крым. Это яма, в которой не утонет. Туда надо сотни миллиардов долларов вкладывать, чтобы что-то сделать. А вся инфраструктура завязана на Украину. И не надо забывать, что да, там был Севастополь, там, я имею в виду Крымскую войну, да, там город русской славы, но до этого, значит, Черное море, это было Казацким морем. Ведь гетьман Сагайдачний, он был не только сухопутный военачальник, он был прекрасный флотоводец. Поэтому это море и Крым, это издревле, значит, там жили, находились, обороняли эти места от набегов, значит, татар, ну, я имею в виду не теперешних, а тех татар, казаки, поэтому это украинская территория, украинская, это украинские города, или тот же самый там Сураж, Сугдей, это Судак, это древний киевский город, ну, еще Киевской Руси. И главное, что обидно, что есть такая русская пословица: «Киев мать городов русских». Так вот, моя супруга, она вообще педиатр, написала письмо открытое нашим 75 родственникам в России, потому что мои родители из Ярославской области. И вот там все это описал. И говорит, так что мы воевать будем или как? Наших детей столкнем лбами с автоматами и так дальше. Поэтому я думаю, что эти бандюги, я так называю теперешние, это мафиози. Теперешние руководители Крыма, этот Константинов, что председатель Верховного Совета, этот, что председатель Совета Министров, забыл как его фамилию, это мафиози. И вот эти мафиози выперли, чтобы теперь свои бабки, извините, сделать на том, что они независимы. Значит, Россия пострадает, во-первых, экономически. Я своим родственникам объяснял, что каждая из ваших семей узнает, что такое, когда Крым будет российской территорией. Это раз. Во-вторых, весь мир не смирится с этим, весь мир цивилизованный. То есть Россия, которая провела такую блестящую Олимпиаду, моя жена плакала, когда видела это, на 42 миллиарда долларов, вы в курсе. И после этого все изгадить, испоганить и получить в 21 веке имидж державы-агресора. Мии де флори și lumânări sunt aduse zilnic pe Maidanul din Kiev în memoria cetățenilor ucraineni care și-au pierdut viața în timpul evenimentelor tragice din ultimele săptămâni. În prezent, drapelul Republicii Moldova este pe piața Independenței din Kiev, alături de drapelele Ucrainei, Federației Ruse și cel al Republicii Azerbaidjan, aduse aici de cetățeni în semn de solidaritate cu poporul ucrainean. Marina Angel, Victor Cibodari, de la Kiev pentru Elita TV.